Меня зовут Алексей Игорь Николаевич, я керевник Винницкой областной народной самообороны. Здесь со мной присутствуют мои побратимы, вот, теми, с которыми мы, в принципе, стояли на защите Винницкой революции гидности. Анатолий, Сергей. Анатолий представляет спилку воинов-афганцев Винницкой области. Нам поступила информация о том, что в 12 часов сегодня собираются, вы знаете, что у нас происходит там противоборство, противоборство по поводу начальника ОВД, вот. и нам поступила информация, что в 12 часов там собираются принимать меры физические в плане переговоров с УВД, какие-то физический вход в ОВД в области. Поэтому собрали быстренько, мы не готовились к этой пресс-конференции, вот, но собрались заявить о следующем. Что э, те действия, которые будут направлены на, физическое, э, на физические действия по отношению э, э, к сотрудникам УВД, вот, мы этого абсолютно не, не поддерживаем. Всегда в Виннице, начиная с э, 2014 года, когда даже милиции не было на улицах города, вот, Венецкая областная народная самооборона совместно с нашими побратимами проводила, в том числе и с автомайданом, проводила и патрулирование, и мы поддерживали порядок в городе. Наша организация, конечно, сейчас немножко уменьшилась в плане того, что вот, наши сотрудники, э -э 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 наши члены организации сейчас находятся в зоне АТО. Ну, вот, вы знаете многие о том, что, допустим, командир 9-го батальона территориальной обороны Сергей Копенко, это наш самооборонный, Вот Вы знаете о том, что командир батальона Винница, это наш самообороны Суслан Мороз. Вот, и многие другие ребята, которые сейчас продолжают службу. Здесь со мной рядом находится наш побратим Сергей Абраменко, который сам один из первых пошел в батальон имени Кульчицкого служить, вот, защищать нашу родину. Поэтому позиция наша следующая. Вот, никакого физического воздействия, никакого физического сопротивления, никакого физического нападения не должно быть в априори. Вот. Если есть какие-то там если есть какие-то предложения, пожалуйста, пусть стороны садятся за стол переговоров, обсуждают эти вопросы за круглым столом и находят пути решения тех вопросов, которые там образовались. Насколько мне известно, вот сейчас по начальнику УВД проводится спецрасследование это спецрасследование должно закончиться на этой неделе. И уже по результатам уже этого спецрасследования, пожалуйста, пусть уже соответствующие органы принимают те или иные решения. Но это ни в каком образе не должно проходить силовым вариантом. Наши дети и внуки ходят сегодня по городу Винница. Вот, у нас в городе спокойно. И мы хотим, чтобы у нас в городе было спокойствие. Мы не осуждаем действия автомайдана. Вот, это их право. Демократическое право, пожалуйста, со своими лозунгами и требованиями выходить и требовать тех или иных действий, но никаких силовых захватов не должно быть. Это наша четкая позиция. Вот в двух словах то, что я хотел вам сказать. Скажите, как вы бачите нынешнего своего конфликта? Вы готовы выступить каким-то там миротворцем, переговорщиком? Будь ласка, мы всегда, мы никогда не отказывались в решении любых пытаний. Вот вы знаете, та ситуация, нас неоднократно назначались начальники УВД, и мы участвовали и в переговорах и в разговорах по начальникам УВД, и всегда находили компромиссные решения. Вот. И сегодня считаем, что необходимо найти компромиссное решение. Каким оно может быть компромиссное решение? все будет залежать от того, я подтвердится, подтвердится эта информация по поводу начальника УВД, чи не Но на время расследования, может, надо было его отстранить пока от должности? Или нет? Он же может влиять на это расследование в будущей продолженности, Ну я сомневаюсь, если начальник, если служба безопасности занимается этим вопросом, то с его влиянием маловероятно. Mm -hmm. Смотрите, а вот вы только что озвучили, что ваши ребята отвечают именно на это. Есть же какой-то программный раз, где действительно есть одна информация. То есть у вас есть какие-то информации, которые подтверждают его, например, про российские связи и так далее? Ну, все ну, дело в том, да, что мы, да. мы все с вами прекрасно видели то есть, и объявления в интернете, и, там, и фотографии. Ну конечно, вот. ваши Но... ребята подтверждают это, или, или наоборот отрицают. Какой у него был ползуной, например. Ну, как бы же можно назвать? разумеется, Селиверства и подземное того же шульцова, да. есть или нет? нет, ну, давайте Ваши я ребят, я я, я сейчас это. я я не хочу, то есть, спекулировать на этих вопросах, это то есть я я не спекулирую, я, я, вас я, я, вы, я, вы, я не вас выяснил, я не я, я не могу утверждать этого, вот. то есть достоверно мне это не известно, поэтому я об этом сейчас говорить не буду. ну а вашим ребятам известно или нет? служат бывший служащий главному разведному управлению, чтобы получить информацию с я рядовой солдат, а не служащий <просит> <штука, что> я... <просит> офицер Села не знают, а все по земле декабрь, не знаю. Что... Если хотите, узнаются буквально за годами. Не, Нет, ну это все это... таки. Мы не спрашиваем, когда он служил, какие леса. Позорной способ. Давайте действовать за лаз очинного законодавства. Эту ситуацию не... Я не, не хочу комментировать эту ситуацию. Кто кого назвал и кто что сказал. Да у меня такой информации, я не могу ее подтвердить. Сейчас, кстати, или опровергнуть, да, да, я понимаю. Да, да. Я может, нет Может быть, Так, пожалуйста, еще вопросы. Это в наших организациях, это позиция наших организаций. наша, наш, громадское формование, Винская областная народная самооборона. Так у вас. Народна самооборона імені Героїв Майдана. Тут же Всеукраїнська асоціація ветеранів Афганістану. Просто людина в селах підікати. Я... Я приїхав хлопці підтримати теж самообороневець з Києва і особливості. Приїхав підтримати афганців, Вінницьку самооборону, в їхньому каменні захистити правопорядок у цьому прекрасному місці. Якщо ви порушувати правопорядок, ви будете і протидіяти чи ні? Мы высказали свою позицию. Мы не, хотим, мы не хотим, не хотим, чтобы это, чтобы это произошло в априори. Мы на силовые Ну, во всяком случае, это не, не воздействие физическое на людей, поэтому... Мы против того, что, потому что здесь, опять-таки, вы видите, здесь и батальон Винница здесь опять э -э -э несет службу. И это опять-таки вы знаете, это добровольческий, добровольческий батальон. Вот. И мы не хотим, опять-таки, те люди, которые стояли на Майдане, по сторону на одной стороне баррикады, чтобы они сейчас опять-таки друг другу... У нас було варіанту. Якщо... А я, я, я думаю, що я думаю, що нас услышати, ні будуть ніякого сімейного. Перша основна наша думка, я так вважаю, усіх, це повинні сісти. Казали ви у кінці неділі буде вже рішення цього сліду. Після цього слідства я вважаю, що всім потрібно зібратися, сісти за круги стів та вирішувати це питання Ро громадські організації, Афган... Афгані... Афганістан, Афганістану Само самооборони. Автомайдан, представники влади, влади, якщо вам потрібно ну, тобто, бути переговорником в цьому питанні, то тобто, ми теж сьогодні вам допомогти, сідати. Але до цього, я думаю, ще треба зі усіма познайомитися, всі факти виложити, чи не факти. Мені каже, це люба необхідно, що такого рішення, як допустимо, пізнання, які партійських взгляд, може бути апріоти. речь пойдет о всей вертикали власти ОГТ, которая назначила такого человека. То есть сейчас мы как бы это рассмотрели... Рассказываем... Для, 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 для того, чтобы принять не решение комиссии, давайте пока не, не принимать никаких выводов, не делать никаких выводов. Мы вот это единственное просим. Не, не делать силовых действий, и давайте дождемся тут все-таки решения комиссии, и тогда уже будем делать выводы всей громады. Предполагать, что комиссия может сделать то, что такие, -то Конечно, может. Все-таки я думаю, что в нашей стране что-то поменял. Спасибо. А кто на Данит знает про вашу позицию? Я, я надеюсь, что сейчас они услышат и увидят нашу позицию. Потому что я только что, я буквально полчаса, полчаса назад узнал о том, что какие-то силовые мероприятия собираются проводить. Поэтому мы четко заявляем свою позицию. Нет никаким силовым противостоянием. Все за стол переговоров. Пожалуйста. А вы с ними не связываете? Пока нет, но сейчас свяжемся. Десять ну я надеюсь, что средства массовой информации, они смотрят. Вы принципе. Нет, я, я, я в принципе встречался с Шевцовым, просил его о встрече, но как раз вот был приезд, прилет туда высокопоставленных особ. И у нас тогда не получилось встречи, но я думаю, что мы с Шевцовым встретимся и тоже переговорим на, на, по этому вопросу. Особо не, Особо. не, спил, не спил, На эту тему не спилковался. Да, на всю тему не спил, Просила да. встречи, но у нас пока не получилось встретиться. Все, будет ласков. Поэтому мы за мир и порядок. Все, спасибо большое. <связь>